приятного времяпрепровождения. С вами, как всегда, Козел Альпийский. Продолжаю снимать в день урагана. Ну, потому что когда мне еще снимать-то? Я в этом году у меня, можно сказать, вахта. Я не постоянно гуляю. Так получилось, что я живу не один. И поэтому чередуемся мы. То я гуляю, то не я. И вот в такие, ну, скажем так, в обычное время, когда ничего экстремального нет, я делаю домашние дела. А когда, ну вот, допустим, вот шторм, ураган, там ветер, да, как бы неопытным людям страшновато гулять за зверьми. Гуляю я, поэтому вот и мне контент. Не знаю, правда, как меня слышно. Я стараюсь говорить максимально близко к телефону. Видите, как происходит? Шторм прямо клонит. Я разбавляю такие ролики обычными. Выкладываю ролики в разнобой. Ну, чтобы различная погода перемежалась с, ну, скажем так, хорошая с интересной. Вот так. То есть обычные съемки, когда нету ни ветра, ничего. И, значит, вот такие вот ураганы, может быть, после дождя или наоборот страшная жара. Мошки, да, помните, я выкладывал ролики с мошками, жаловался на них, что прям в рот лезут. Ну, естественно, сейчас плюс. Вон звери гуляют. Сейчас плюс в том, что мошек нет. Каких мошек? Птиц нет. Птицы не летают в такую погоду. Может, если только какие-то чайки, которые обучены в шторма летать природой, да? Не каким-то капитаном, а природой. Они же морские птицы, но это больше никто. Но вот сейчас вроде здесь, в этом месте, звери, они не дураки, они знают, где можно пастись.